We lose. I mean, it's not—it's it's not, it's not so much you can say about it. It's just disappointing, you know. I feel like, I feel like we should a better team. Um, just some stops that we didn't come up with. Uh, they made big plays down at the end. Great Nikolai for uh, for uh, closing the game. Okay, thank you. Not, not Очень остро из-за того, что они сегодня уступили, отметил то, что в конце матча Никоаи удались хорошие моменты, за счет которых они смогли выиграть. Мистер Ассич сам писал об этом. For me, we are better today, to and we deserve to win. Если бы у нас были эти условия, как у домашней команды, мы возможно, выиграли бы матч. очень тяжелой, поэтому комментировать ничего. Uh, yeah. What about what about Simke? How much? For our team. So sorry. You have good team, you play specific basketball with a lot of three-point shooters, that... again i telling you we are playing good basketball but today we are better and we deserve to to win this game. It's not easy to play in last quarter for my team every contact was Лаурен, при Ты будешь прийти, давай? нет. Скажите, Винсент Хантер, который сейчас играет в вашей команде, в прошлом сезоне играл в нашей команде в Николаеве, но в середине сезона, в общем-то, то ли он ушел, то ли его ушли. И сейчас он играет в вашей команде, и насколько видно было, что он берет на себя очень много. Старается выпадать, не выпадает, не выпадает, не выпадает и продолжает. То есть в ущерб командной игре. Как вы оцениваете его игру и нужен ли вообще такой игрок в вашей команде? Maybe today he did not play his best game,

Uh, our friends uh, thank you for this game because uh, you played really good. Thank you. Right. The support of the fans helped, you know, No matter if we down or uh, we up, we, we really depend on our fans to give us that extra push whenever we, we need it. Thank, thank you. you. Good one. Ваши комментарии, ну, по-другому, видите, складывается игра, когда побольше у нас больших игроков на площадке. И уже больше двух очков, бросков, три чем трех очков. И больше парки под кольца. И видите, хотя бы Гуменев Нападение не так, а в защите он поставил вот, 4 блокшота. Все-таки это уже угроза для соперника. Просто перед этим нам такие броски забрасывали, сегодня они уже боялись и получали блокшот. И вы сами знаете, нам этот, э, эта игра и эта победа, так как воздуха не хватало просто. И вот я думаю, сейчас команда поняла, может быть, плюс-минус, что обозначает дисциплина площадке, вся игра под дисциплиной. Ладно, у нас там были качели немножко в игре, но командная игра и, в течение, и защита второй половины видео, они 30 очков забили, это уже хороший показатель. Обычно все же командная, особенно защита, строится вокруг больших центровых, и без вытягиваться на усы, ставить заслон в атаке, это ключевым. Получается, что команда в этот момент пропустила, и сейчас насколько тяжело будет интегрировать центровых? Я думаю, Гуменю Роман, только три тренировки провел с ним, я думаю, первая игра. Если при тебя на системе ему четверку стабильный, Алексей приехал вот только утром, вчера вечером, утренняя тренировка тактическая, так что ему трудно еще понять, что мы делаем. Но я думаю, он свои минуты отработал. Там получилось, не получилось, но он боится, я думаю, что он вам поможет в будущем тоже. И видите, ну, получается, что у нас есть ротации, больше ротации больших игроков сегодня уже радовал Игорь Чумаков. Там не положил сверху, но все равно забил важные очки. И уже радуюсь, что он, если он так будет играть, очень приятно. И он, я думаю, в будущем он будет хороший помощник. Я понял, что у него есть контракт на месяц. Потом будем смотреть, как он спишется в нашу команду и будем уже думать, как получится, как не получится. Если он будет хороший помощник, я думаю, остаться. Потому что один большой до 20, один может Андерса а с пятым номером, они каким-то образом друг друга будут легче играть. Я не знаю, какие вопросы, потому что я туда бегал в Джапо, хотя уже с ним по его поговорить о проблемах с командой. Скажите, пожалуйста, вот как вы оцениваете игру? Вы сегодня довольно уверенно выводили на площадку нашего нового центрового. Как вы оцениваете? Если был, есть ли у него потенциал? потенциал? Потому что немножко растерянным он был, но иногда, конечно, со ставил хороший. Ну, я видел, как он играет в Балтийской лиге. Против него мои команды играли, и когда он в Латвии играл. Так что у него данные хорошие, просто еще с ним поработать, подкачать, и он будет хороший. Он уже опытный, в принципе, 25 лет в нем, он опытный игрок, и в нем, ну, если правильно использовать, правильно с ним работать, но ну, у вас в Украине много таких игроков, нет? Я думаю, просто так его не оценивать и не работать, это, я думаю, еще рано. когда будет 35 может, не надо уже оценивать. Но он молодой игрок, с которым поработать. И думаю, сегодня он в свой вклад большой по защите, особенно если 4 горшка. Это хороший. Ладно, еще в нападении где-то терялся, но я думаю, это только три тренировки вместе с командой. Показалось, что Чумаков забитыми трешкой и подбором на конце сыграл как бы одну из ключевых ролей переломного. Момент, но он сыграл, да, Игорь сыграл ключевую роль с этим своим сотрудником, но мы с ним работаем тоже молодой игрок и, и по-всякому, и, и, и с там, каким грубыми словами, или так, с, с улыбкой, но надо его завести, как говорится. Надо этого игрока завести, надо завести и Романа как следует, у нас будет потенциал, и украинской следующая, еще, не знаю, сборная будет потенциал. По потому что игроки, я думаю, с огромным потенциалом. Вот на данном этапе времени, вы считаете, что все игровые позиции у нас уже все четко забиты? Ну, не скажу, Или что... Или еще то будете искать? Ну, пока мы искать ник ник никого не будем, потому что, я думаю, что у нас 13 игроков сегодня, него обыскали по площадку, мы будем отротировать этими игроками, молодежью. Молодежь, молодежь меньше попала на площадку, ведь такая игра, что один из молодых, все-таки Чумаков еще молодой, все-таки игрок по опыту сегодня выстрелил и дал свой вклад в выигрыш. Первую игру с показали, что довольно ровный уровень команд. Примерно уровень. Вы там боролись очень серьезно и со замашами, и с Донецком не были на выезде. даже люди были близки к тому, чтобы -то, переиграть тоже за Машу, немножко не повезло в конце. И вот сегодня тоже была очень серьезная борьба с теми же мафами. Я не знаю, как мафа сейчас котируются в суперлиге нашей перед началом сезона. Но борьба была серьезная, и до последних минут, где-то до двух последних минут было еще неизвестно, что все закончится. Слава Богу, что ребята сыграли. Митчелл вышел общем-то, Но понятно, что будет очень нелегкий сезон регулярного чемпионата. Ну и говорил предсезоном, сезоном, что все команды очень равные. Может, немножко выше, там, три 1 может, четыре, Будебельник, Химик, Азамаши. Остальные очень равные команды. И были очень интересные чемпионат. И как, ты не можешь на какую-то игру и прийти как на проходную игру. Просто в каждой игре ты должен выложиться на сто и я думаю, те команды, где командная химия и тактика будет на немножко выше уровня, чем у других команд, у тех есть больше шансов попасть в Как будете готовиться к химику? Как всегда, как и всеми команды, будем готовиться. У нас сколько получается? Недели? Вы просматриваете химию? Мы не просматриваем, потому что у нас эта игра была главная. Сейчас мы будем просматривать, на следующей неделе будем готовиться конечно, посмотрим. Бог. Спасибо вам